После того, как 2 дня назад биткоин вырос до 30 тысяч долларов на фоне фейковых новостей по одобрению ETF, глава самой большой в мире инвестиционной компании BlackRock дал большое интервью, в котором заявил, что биткоин – это самый качественный актив, который прямо сейчас составляет уверенную конкуренцию облигациям США, акциям технологических компаний и даже золоту. Ларри Финк более чем уверен, что глобальные перемены в мире, которые мы сейчас наблюдаем, приведут к тому, что биткоин станет самым надежным убежищем для ваших денег от беспощадной инфляции и банковских банкротств, а памп после фейковых новостей подтверждает каждое слово Ларри Финка. Ведь когда SEC одобрит биткоин ETF, а они сделают это в следующем году, мир получит полностью легальный, безопасный и нереально потенциальный инструмент для инвестирования. По этому поводу аналитики фирмы CryptoQuant, которые еще в начале октября прогнозировали рост биткоина, провели подробный анализ и пришли к выводу, что биткоин получит 150 миллиардов долларов к своей капитализации после одобрения ETF и будет стоить выше 50 тысяч долларов. Но глядя на то, как он легко вырос до 30, рост будет гораздо больше. И поверьте, после этого ролика вы точно задумаетесь над тем, чтобы купить биткоин уже сегодня. Ведь также известный экономист Рэй Далио предупреждает о Третьей мировой войне с участием США и Китая, что естественно ударит и по доллару, и по юаню, и по другим мировым валютам, но никак не по биткоину. Поэтому рекомендую вам смотреть это видео до конца, и вы узнаете, как изменение мирового порядка отразится на биткоине и сможет ли он защитить ваши деньги. А перед просмотром давайте наберем 800 лайков, и мы выпустим новое интересное видео гораздо раньше. Мы благодарны каждому, кто нас поддерживает, и за это вам огромное спасибо. Ну а вы на канале Coin22, меня зовут Влад, давайте начинать. Что ж, друзья, вся эта шумиха с фейковыми новостями про одобрение ETF в очередной раз показывает, как важно всегда оставаться в курсе всего происходящего. И, конечно же, когда происходят такие события, мы физически не успеваем снять для вас видео. Но в нашем Telegram мы постоянно остаемся на связи. И мы были одни из первых, кто полностью освещал это событие. И сообщили, что это была фейковая новость. Поэтому, чтобы в будущем первыми получать только актуальную информацию, обязательно подписывайтесь на наш Telegram-канал. Мы ждем вас именно там. Вообще сейчас вокруг пампа биткоина на 30 тысяч, всего лишь из-за одной фейковой новости про одобрение спотового ETF, собралось огромное количество обсуждений и мнений. Ведь пока одни считают, что это была чистой воды манипуляция, другие думают, что произошла банальная ошибка и Cointelegraph просто опубликовал непроверенную информацию. Я не спорю, теорию заговора никто не отменял, и версия, что кто-то заплатил редакторам за публикацию этой новости, она остается. Но если честно, я очень сомневаюсь, что это был именно продуманный план для заработка несколько миллионов долларов за пару минут. Ведь даже официальные представители этого издания опубликовали вот такое подробное разъяснение, что произошло на самом деле. И не поверите, это действительно была грубейшая ошибка Cointelegraph, а все из-за того, что один из редакторов в качестве источника взял неподтвержденный скриншот, опубликованный пользователем из Твиттера, который утверждал, что он был сделан из терминала Bloomberg. Ведь там было написано, что биткоин ETF iShares от BlackRock одобрен, а также эту фейковую новость опубликовали без предварительной проверки от главных редакторов, после чего Cointelegraph пришлось извиняться за такой жесткий фейк, который разлетелся по всему интернету буквально за пару минут. Правда, извинения не вернут больше 100 миллионов долларов, которые были ликвидированы на шорт-позициях в понедельник. Но была ли это ошибка или на самом деле спланированная манипуляция рынком, особо не имеет значения, потому что самое главное это то, что мы с вами наконец-то увидели потенциальную реакцию биткоина на одобрение ETF. Да, в понедельник это был некий тестовый вариант того, что может быть с ценой биткоина, когда SEC одобрит ETF. Биткоину хватило буквально пару минут, чтобы протестировать 30 тысяч. А представьте, что с ним будет, когда SEC опубликует официальное подтверждение, что ETF был одобрен. В таком случае 30 тысяч будет легкой разминкой перед уровнями 50 и 60 тысяч долларов. А те, кто до сих пор думает, что ETF никак не повлияет на биткоин, очень сильно ошибается. И возможно лучшего времени, чтобы купить биткоин, чем сейчас, просто
роста не будет. По этому поводу Ларри Финк, глава самого большого фонда BlackRock, который контролирует мировые активы на сумму 10 триллионов долларов, заявил, что эти слухи с фейковыми новостями оказали незначительное влияние на биткоин. Ведь главной причиной роста является тот факт, что инвесторы по всему миру выбирают биткоин за его качество. После того, как биткоин прыгнул до 30 тысяч, Ларри Финк дал интересное интервью, в котором поделился своим мнением насчет будущего принятия ETF и то, как это повлияет на биткоин. В интервью Финк сказал: «Я не могу говорить о каких-либо особенностях. Я думаю, что это просто пример сдерживаемого интереса к криптовалюте. Мы слышим от клиентов со всего мира о необходимости криптовалюты. Конечно, многие инвесторы по всему миру заинтересованы криптовалютой, ведь нестабильное положение на рынках также создает очень сильное давление и на доллар США. Прежде всего это связано с высокими процентными ставками ФРС и сокращением экономической активности. Учитывая два крупнейших банкротства американских банков в марте этого года, у вкладчиков просто пропало доверие хранить деньги в банке, ведь годовые проценты минимальные, а риски как будто больше, чем купить драгметаллы или тот же биткоин. Вот поэтому фейковая новость про ETF дала некую веру в рассвет таких цифровых активов. Вообще с начала года биткоин вырос на 70%, и это уже в несколько раз больше, чем 14% рост индекса S&P 500. Но еще большим преимуществом крипты является ее активное движение, на котором также можно зарабатывать, в чем неоднократно убедились участники нашей подписки Coin22 Pro, потому что в понедельник все участники Pro заработали от 45% на росте Solana, от 50% на пампе Uniswap, от 55% на движении Render токен и на многих других сделках. Формат нашей работы очень простой. Поскольку наши аналитики следят за рынком 24/7, мы предоставляем лучшие точки входа и уровни фиксации прибыли, а благодаря пошаговому обучению от специалистов и полному сопровождению, подписка Pro подойдет даже для новичков. И ознакомиться со всеми условиями, как всегда, можно на нашем официальном сайте. Мы работаем уже более года, и за это время обучили более 1000 учеников и предоставили огромное количество прибыльных сделок. Поэтому, если ты также желаешь зарабатывать на крипте ежедневно, переходи по ссылке в описании и становись участником Pro. По поводу роста биткоина до 30 тысяч Ларри Финк озвучил интересную мысль, ведь он сказал: некоторые из этих скачков выходят за рамки слухов. Я думаю, что сегодняшний рост посвящен выбору качества, со всеми проблемами, связанными с нынешней израильской войной, глобальным терроризмом, и я думаю, что все больше людей сталкиваются с выбором качества. То есть Финк провел параллели между криптовалютой и традиционными активами, такими как казначейские облигации США и золото, которые имеют историческую репутацию стабильных активов в период нестабильности и геополитических рисков. И, кстати, насчет войны в Израиле, о которой говорил Ларри Финк, она сейчас также вызывает очень сильное опасение по всему миру, особенно после комментариев известного экономиста Рэя Далио, который считает, что военный конфликт может выйти далеко за рамки Ближнего Востока, причем напряжение между Китаем и США только растут, а шансы начала Третьей мировой войны он оценил в 50%. Рэй Далио заявил: похоже, что мы находимся на очень критическом этапе, когда мы скоро увидим, распространится ли война между Израилем и Хамасом и насколько далеко она распространится. А комментируя конкретную войну между Израилем и Хамасом, Далио сказал: эта война имеет высокие риски привести к нескольким другим конфликтам разных типов в ряде мест, и она, вероятно, будет иметь вредные последствия, которые выйдут за рамки Израиля и Газы. И он предложил: в первую очередь, по этим причинам мне кажется, что шансы перехода от сдерживаемых конфликтов к более несдерживаемой горячей мировой войне, в которой участвуют крупные державы, выросли примерно с 35% до примерно 50% за последние 2 года. А также Далио предоставил 2 войны как часть более масштабной борьбы за власть, которая определит новый мировой порядок. По его словам, нынешняя напряженность между США и Китаем все еще остается управляемой и не обязательно перерастет в полномасштабную войну. Но он добавил, что если начнутся прямые боевые действия и число смертей начнет расти, это откроет путь к переходу от сдерживаемых конфликтов горячей войны к жесткой Третьей мировой войне. В наших видео я говорил о том, что войны — это худший фактор, который влияет на мировую экономику. И Рэй Далио также выразил обеспокоенность тем, что экономика США находится в тяжелом финансовом положении, особенно после того, как Сенат США принял законопроект о сохранении расходов до следующих 45 дней, чтобы продолжать финансировать правительство. Госдолг США уже превысил 33 триллиона, а за последние 3 недели долг США рос на 1,2 миллиарда долларов каждый час. Далее считает, что растущий долг и неиспользование доллара США в торговле странами БРИКС – это рецепт катастрофы. И как бы Джанет Йеллен не говорила о том, что у США есть деньги на финансовую помощь 2 войнам – в
Украине и в Израиле, экономические проблемы все же есть, и в долгосрочной перспективе они могут оказать очень негативное влияние, особенно после того, как Израиль попросил США выделить еще 10 миллиардов долларов помощи. И поверьте, эти запросы постоянно будут расти. В целом, как сказал Ларри Финк, напряжение в мире будет только расти, и все инвесторы ищут самые лучшие варианты сохранить свой капитал, и казалось бы, для этого выбирают биткоин, особенно перед предстоящим одобрением ETF. И фирма CryptoQuant предоставила отчет с прогнозом на биткоин после одобрения ETF. Аналитики CryptoQuant прогнозируют, что крипторынок вырастет на 1 триллион долларов, а если взять биткоин, то он получит новый приток капитала в размере 155 миллиардов долларов. Глядя на индикатор MVRV с 2013 года, сейчас рыночная капитализация биткоина составляет 545 миллиардов, а реализованная капитализация 369. И получается, что после принятия ETF реализованная стоимость вырастет быстрее, благодаря более высокой цене биткоина. Мы видим, что на вот этих пиках в декабре 2017 года и с марта по ноябрь 2022 капитализация выросла от 3 до 5 раз больше, чем реализованная капитализация. Это означает, что на каждый $1 рыночная капитализация увеличивалась на 3-5 доллара. И аналитики посчитали, что во время бычьих рынков это соотношение вообще составляет от 3 до 6. Учитывая прошлые данные, аналитики получили приблизительный приток капитала в размере 150 миллиардов. И технически получается, что биткоин может вырасти на 82 или 165% и будет торговаться около 50 или 73 тысячи долларов. Прогноз от CryptoQuant советую вам изучить подробнее, ведь еще в начале октября CryptoQuant дали положительный прогноз на биткоин, после того, как он закрепится выше 27 тысяч долларов. Сейчас биткоин остается на уровне 28 и продолжает отслеживать не только важные экономические данные, а и огромное количество новостей, связанных с геополитической обстановкой в мире. Ведь, как вы уже заметили, все очень взаимосвязано. Когда цены на нефть растут, растет и доллар, а рискованные активы падают, и также это работает наоборот. Этим я хочу сказать, что на тот же биткоин влияет огромное количество факторов, и что самое главное, новостей. Поэтому где получать самые важные новости, вы уже знаете. Да, это наш Telegram, так что подписывайтесь. Ну и конечно же не забудьте про колокольчик, который позволяет вам не пропускать наши новые видео. Тем, кто досмотрел до конца, огромное спасибо и увидимся в следующем ролике. Вам желаю удачи, до скорых встреч!